22 квітня з робочим візитом до Білгородністровського району навідався губернатор Одеської області Едуард Матвійчук. Мета візиту особистий контроль народного бюджету. Одним із об'єктів, який відвідав Едуард Леонідович, стала Бритівська школа, яка нині перебуває на етапі завершення будівництва. На візит губернатора у Бритівці чекали самого ранку. Підготувалися заздалегідь. Синьо жовті прапори України у руках школярів, прапори із символікою партії регіонів, спецтехніка та будівельники нагадали мешканцям нашого регіону про безпрецедентну програму губернатора Одещини Едуарда Матвійчука. Разом із Едуардом Леонідовичем об'єкт відвідали голова Білгород Дністровської райдержадміністрації Василь Чорнолуцький, голова райради Валентина Орлова, мер Білгорода Дністровського Ігор Нановський та народний депутат України Віталій Барвіненко, який наряду із контролем за народним бюджетом у південній частині Одеської області. Проводить власні ініціативні проекти з покращення рівня життя його мешканців. Нагадаємо, на завершення будівництва бритівської школи заплановано за народним бюджетом виділити близько 20 мільйонів гривень. Нині учні навчаються у орендованому приміщенні, бо власного немає. Тому на те, що діти з нового учбового року навчатимуться у власній школі, сподіваються, всі жителі Бритівки школу починали будувати ще в 90-х роках минулого століття. Но, тем не менее, мы приняли решение ее в этом году построить, чтобы это не был один из долгостроев. Поэтому из народного бюджета выделено за окончание строительства этой школы и сдача ее 1 сентября, потому что поставлена сдача именно к 1 сентября, выделено более 20 миллионов гривен. Здесь будет не только школа, здесь будут, как вы понимаете, и небольшой стадиончик, и будут игровые площадки. То есть тут все, что необходимо для того, чтобы у нас росло нормальное, здоровое поколение, в то же время, чтобы они было получали э, нормальное образование. Оглянувши стан приміщення та отримавши роз'яснення щодо подальшого плану дій з будівництва школи, Едуард Леонідович з Віталієм Барвіненко та керівництвом району провели нараду із головами територіальних громад у великій залі райдержадміністрації. Жодних переливань із пустого в порожнє, чіткий та послідовний у своїх тезах. Едуард Матвійчук зрозуміло роз'яснив мету та завдання народного бюджету. А найголовніше відповідальність вертикальної гілки влади за виконання запланованого згідно програм. Власть должна общаться с людьми. Мало того, что она должна общаться с людьми, она должна людей слышать на данных условиях. Руководитель любого уровня это не должен быть чиновник, который бюрократ, который сидит для того, чтобы сохранить свое кресло. Это прежде всего должен быть чиновник-менеджер, менеджер, который является родительным хозяином в области, в городе, в собственном населенном пункте, который работает ради людей ищет для этого возможность. Ну так вот, областная государственная администрация в этом году, благодаря работе областной государственной администрации, да, э, скажем так, получила возможность достаточно большого финансового ресурса. Отмобилизовала. Каким образом это произошло? Это произошло в силу различных причин. В силу просто того, что областная администрация не сидела, не ждала подачек с Киева и не просто их потом распределяла или условно ничего не делая, пришли деньги, раздала и сидим дальше. А областная государственная администрация работала. Поэтому областная государственная администрация заставляет работать себя, заставляет работать районные власти и заставляет работать мэров городов и мэров все. Я назвал специально мэров, ну, глав сельских советов. Причем работать в очень напряжении, работать в интересах Ромады, а для того, чтобы работать в интересах громады, необходимо, наверное, научиться зарабатывать деньги. Потому что если ты не имеешь денег, ты для своей громады ничего сделать, соответственно, не можешь. Это одна сторона вопроса. Вот ну, так вот, в этом году областная государственная администрация совместно с районными администрациями удалось собрать большой, достаточно большой бюджет развития. Как это было раньше? Все происходило колуарно, непонятно куда, люди не видели, не понимали зачем, не получали конечных результатов. І, от, коли я це все побачив, я увідели, к крос простому рішенню о про тому, що так більше ми жити не будемо. Ми будемо працювати, заробляти гроші, а розприділяти і контролювати їх будуть люди, жителі в даному случаї Білгород-Дністровського району. Варто відмітити, що Білгород-Дністровський район, завдяки підтримці народного депутата України Віталія Барвіненка має змогу вже сьогодні продемонструвати реальні результати роботи. Если бы не было особого отношения, особого внимания к губернатору области, к югу, к нашему Бессарабии, к нашему району участницам, то очень многие проблемы, так бы и остались проблемы, которые передавались из одного поколения власти в следующее поколение власти. С другой стороны, это накладывает особую ответственность и на руководство района, и районного министерства, и районного совета, и на сельских голов, потому что любовь должна быть взаимной. И эта ответственность, я сейчас говорю уже как э, член Президента партии, партии регионов, она проявится очень просто. Она проявится по результатам выборов. Это будет своего рода тест, 12-й год, своего рода, результат выборов, своего рода тест, насколько та команда, которая доверила, население доверила власть на местах, в сельских советах, в городах, в районных советах, насколько она способна работать с людьми, насколько способна донести до людей то, что делается, колоссальные те вещи, которые делаются, и насколько способна эта команда дальше идти к президентскому ранию и прочему. Поэтому, уважаемые мои земляки, хочу сказать, что впервые у нас по югу области строятся школы. Мы наконец-то запустили вопрос водоснабжения, групповой довод Патрунара Киляк, который долгие годы, с 90-го года не решался. В этом году у нас на выделенные деньги через Украфтодор, то, тоже сказал Эдуард Леонидович, 147 миллионов общего народа бюджета на район. Из них выделены деньги на строительство дорог, тех, которые носят ну, там, а наши широкие направление, направления на э, Русскую Ивановку. Все это делается потому, что есть власть, потому что есть вертикаль власти в области и потому что есть те люди, которые нам эту власть доверяют. Урочистим завершенням наради із головами територіальних громад району стало офіційне зарахування влави партії регіонів, деяких представників освітньо-виховної сфери та голів сільських рад.